Вітаю вас! В ефірі програма Пряма мова у студії Язера на і сьогодні у нас в гостях генеральний директор Всеукраїнської громадської організації Українська асоціація маркетингу Лилик Ірина. Вітаю вас! Добрый день, добрый день. Uh, Перш чим ми мы начинаем с вами говорить, расскажите, ну, особисто для меня то, я думаю, для цікаво, Як все ж таки правильно? Маркетинг, чи маркетинг? Ну, это вопрос, который, в принципе, многих интересует, но uh, маркетинг, маркетинг, потому что от английского слова маркет. И делаем ударение на первый слог. Но я хочу сказать, что если вы ошибаетесь в ударении, то ничего страшного, потому что слово на самом деле уже очень активно входит в наш язык, и мы ставим свои ударения. Самое главное — понимать, что делаем, а не как ставим ударение. Вы приехали до нас из Киева, так? Да. Чему вы побывали сегодня в Риме? Была какая-то мета? Да, конечно. У нас сегодня на самом деле, у нашей ассоциации достаточно большое событие в Ривному. Мы здесь создали индустриальный гендерный комитет по рекламе. И сегодня было фактически первое заседание в Ривному, где мы говорили о том, как будем строить работу, как будем строить отношения с местной властью, как будем сотрудничать с другими организациями общественными, которыми, которые есть в Ривному. И поэтому мы сегодня очень активно обсуждали информационное пространство в Ривному. И, собственно, этому было посвящено вот сегодняшнее наше мероприятие. Расскажите детальнейше про вашу ассоциацию, так чем вы занимаетесь, какие ваши основные задания? Ну, мы достаточно старая, я бы сказала, ассоциация. Мы были организованы в 1997 году. И у нас миссия менялась, потому что мы развивались, миссия менялась. Но ну, фактически первое, чем мы начали заниматься, мы начали рассказывать, что такое маркетинг, с чем его едят, что он дает предприятиям, как эффективно использовать маркетинг. Затем мы обратили внимание на образование в маркетинге, затем мы обратили внимание на формирование отношений с исследовательскими компаниями, как правильно относиться к исследованиям, как их правильно делать мы формировали доверие к исследованиям. Сегодня в наше поле попала вот еще реклама, но правда ну, не вся, то есть мы занимаемся только таким гендерным аспектом в рекламе. Ну и фактически это основные направления, которыми мы занимаемся. А вот до сегодняшнего эфира я прочитала, ну дізналася про то, что у вас есть насправді осередки, так в да, местах Украины, да, в да. каких местах самое? Ну у нас есть несколько зарегистрированных, а есть несколько организаций, которые ну объявлены как бы не являются там отдельными юридическими лицами. У нас очень активная областная организация вот в Ривному. у нас очень активная областная организация в Черновцах, они там проводят отдельный отдельный такой проект студенческий Буковинский... Открытый Буковинский студенческий фестиваль рекламы. Да. У нас есть организация в Одессе, у нас есть достаточно активная организация в Днепропетровске, у нас есть организация в Харькове, я перечисляю сейчас только те организации, ну, которые действительно активны, которые mm -hmm. достаточно много вот, прилагают усилия для развития маркетинга в регионах. В Полтаве также у нас очень активно, во Львове, ну, так, в принципе, в разных областях, но ну, вот активность есть как на, как на востоке, так и на западе, и на юге. А кто есть членами всеукраинской организации? Ну, членами, значит, у нас есть коллективные и индивидуальные члены, и, соответственно, на разные программы как бы работы с ними. Первые маркетологи, безусловно, мы профессиональная ассоциация, которая объединяет маркетологов. Маркетологи работают в разных сферах. Ну, посмотрим маркетологи-исследователи. Вот исследователи являются нашими членами. И когда мы начинали свою работу, ну вы знаете, и, да и сегодня такое есть, есть такое, знаете, недоверие к исследованиям. И чтобы исследования развивались, и чтобы было доверие к исследованиям, мы адаптировали европейские стандарты качества маркетинговых исследований приняли наши ассоциации. Мы получили их от ЕФАМРО. То есть мы достаточно долго занимались этим вопросом, думали, боже, как, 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 как вообще должны выглядеть эти исследования, вот. и эти стандарты в этих исследованиях. И э, думали, думали, пока не нашли э, в интернете, что... Стандарты на самом деле есть, и эти стандарты разработала Европейская Федерация Ассоциаций, которая объединяет именно исследователей. И самое интересное, что когда мы увидели эту информацию, там была прямо имейл генерального директора этой федерации. Я написала там генеральному директору, что вот мы здесь в Украине, и нам очень важны такие стандарты. И он нам прислал эти стандарты буквально на следующий день и сказал, что пожалуйста, адаптируйся, да, то мы поддерживаем и так далее. Очень и знаете, я потом убеждала... Э ну как бы разные организации, что это очень важные стандарты, но уже во время оранжевой революции вот тогда увидели, насколько важны исследования, насколько важно, чтобы исследования были правдивы, потому что эти стандарты касаются как маркетинговых исследований, так и социологических а, исследований. Это особенно важно делать правильные социологические исследования, потому что у нас есть понимание того, что когда вы говорите о результатах ваших исследований, и вот общественное мнение такое-то, то фактически мы формируем это общественное мнение. Поэтому ну, это, такие, это, да, это, это очень важно. важные такие э, э, стандарты. Члены нашей ассоциации, вот, э, фирмы, они подписали эти стандарты, и для них это обязательные стандарты. То есть mm -hmm. вот, э, мы как бы их придерживаемся. В этом году... Вы знаете, что сейчас эфир у нас идет в очень сложное время, во да? время войны mm -hmm. и э, работа в информационном поле. Э, и россияне понимают, насколько она важна. И вот э, буквально, э, когда вот все эти события начинались, то российские компании обратились к нашим исследовательским компаниям с просьбой, чтобы э, были проведены исследования здесь, в Украине, как русские, э, mm -hmm. как нас, бедных русских, притесняют. И как нам, бедным русским, значит, хочется уехать. И к нам пришла анкета, составленная на самом деле очень профессионально, то есть там невозможно было давать каких-то отрицательных ответов. И я хочу сказать, что наша ассоциация приняла такое обращение к членам ассоциации, чтобы мы ну, не не делали непрофессиональных исследований, если мы видим, что анкета составлена непрофессионально, да, если мы понимаем уже заранее, какой будет результат этого социологического исследования, то чтобы мы этим не занимались. И к чести вот наших компаний, надо сказать, ну, собственно, в Украине ни одна компания не взялась за такое исследование. И какой результат будет этого исследования? И мы видели результат этого исследования. Там, конечно, не было написано, какая компания предоставила свои поля, потому что я уверена, что ни одна компания не предоставила. Если бы хоть одна компания предоставила, то есть пустила своих интервьюеров, они бы обязательно на это ссылались. Ну, результат был такой, там, 86,7% поддерживает. такое, да, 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 было. Чем можно долучиться до вашей ассоциации и на каких умовах? Да, нужно, то есть как стать членом остаться. Да. да. нужно написать заявление, но для компаний в таком случае они говорят о том, что они поддерживают стандарты, они работают по стандартам качества маркетинговых исследований, и на сегодняшний день мы подписали стандарты недискриминационной рекламы в Украине. Для них это обязательные стандарты работы. Я также являюсь национальным представителем ЕСАМАР в Украине. Есамар это мировое объединение исследователей, которые фактически занимаются тем, что разрабатывают вот эти все нормы работы на исследовательском рынке. И поскольку мы являемся мы членом да, да, этой мировой ассоциации, вот, то для наших членов это тоже становится нормой и как бы обязательным таким моментом. И, кроме всего прочего, еще нужно иметь рекомендацию от членов ассоциации, двух членов ассоциации. Для индивидуальных членов они тоже заполняют анкету, тоже говорят, что они поддерживают все стандарты, тоже так сказать, рекомендации. Ну, вот так, так вступают. Но когда люди становятся индивидуальными членами, скажем, мы больше заинтересованы в том, чтобы давать им информационную поддержку. Ну, как бы они, становятся, они попадают в наше информационное поле. Вот если для компании это все-таки ответственность, это да. там, стандарт ведения бизнеса, да, это что-то за. э нормы какие-то, за которые они не могут переступать, то для индивидуальных членов это кроме этого всего прочего, или главным это становится, ну, информационная составляющая, которую мы им даём. Вы же про Европейскую маркетинговую конфедерацию, так? И вы ещё членом Европейского товариства з маркетингових досліджень фахівців. А расскажите детальніше, що це за товариство і які переваги от саме членство там дає вам? Значит, смотрите, членами ассоциации, кроме исследовательских компаний, очень большой такой пласт – это маркетологи и э, преподаватели. Очень много мы делаем на рынке преподавания, то есть преподавания маркетинга. И очень важно, чтобы маркетолог, скажем, в Голландии, в Соединенных Штатах, ну, в данном случае не Соединенных, Голландии, допустим, там во Франции и там еще в какой-то европейской да, стране, под этим понимали одно и то же. Так вот, задача Европейской маркетинговой конфедерации – это как раз гармонизация требований к маркетологам. Мы, да, с 2005 года мы являемся членами Европейской маркетинговой конфедерации, и наша деятельность в данном случае направлена на гармонизацию требований к маркетологам. И мы вот в этом плане как бы мы занимаемся вот еще и такими образовательными моментами. Я хочу сказать, что в этом году в партнерстве с Фондом Фридриха Эйберта в Украине мы будем реализовывать программу внедрения дуальной освиты в Украине. Дуальная освита ⁇ это когда студент учится не только в теоретически в ВУЗе, да, но и достаточно много времени проводит на практике на, на предприятиях. Это вот как бы объединение дуальное в данном случае, ну как бы двойное да, образование, но не, но не двойной диплом, а как бы Просто практика, да, с теорией. да, объединение практики с теорией. И вот с этой точки зрения мы тоже достаточно много делаем, и, вот, и это тоже задача Европейской маркетинговой конфедерации, и нас тоже вот... Україні. Крім того, ви підтримуєте малий та середній бізнес. А яким чином ви його підтримуєте? Ну, в першу чергу, образовательными програмами. Тобто, наша задача що є, ми звертаємося в різні організації донорські, отримуємо гранти для проведення просветительской роботи, там, скажем, в для малого и среднего бизнеса, потому что крупный может заплатить за, за, за образовательные программы. Но на самом деле это было очень активно, вот как, бы, как просто о маркетинге, это было активно в 2000-х годах. Да? А сейчас мы уже реализуем такие точечные программы, потому что ну, как бы, что такое маркетинг, что делать маркетологу, это уже известно в Украине, потому что ну, много вузов подготовили маркетологов, поэтому у нас такие точечные программы более, там, скажем, направлены социальные направленности. вот, вот сейчас индустриальный и гендерный комитет по рекламе, мы много работаем с маркетологами, с рекламистами, объясняем, что такое дискриминация, не дискриминация, эффективная реклама, почему дискриминационная реклама не является эффективной, как мы поднимаем их проблемы. Мы понимаем, что на этом огромном, понимаете, человек постоянно видит рекламу. Так. И в этой вот огромной наполненности рекламы рекламист должен сделать такую рекламу, чтобы он выделился. Выделялся случайно? Да. Но это не повод при этом оскорблять людей. То есть там использовать ну, то, такие оскорбительные, да, оскорбительные слоганы, использовать, раздевать женщин, понимаете, унижать <с мужчин, да, показывать модели очень худых, то есть воспитывая такое чувство, такое отношение к прекрасному, да, там, скажем, смеяться над толстыми людьми, то есть никого не вот не пронеживаться. Не, не пронеживаться, да. И находить инструменты, другие инструменты для рекламы для того, чтобы выделиться. Конечно, сделать интересную рекламу, качественную рекламу очень сложно. Но ее нужно делать интересную, качественную. Мы говорим о том, что, конечно, реклама с юмором это очень сложно. Но это более эффективная так. реклама, чем реклама, где вы кого-то оскорбляете. Конечно, реклама должна не забывать о том, что она должна продавать. Так делайте так, чтобы она продавала, а не отвращала, понимаете, ну и так далее. Вот сейчас как бы мы этим занимаемся, это находится в фокусе нашего нашей деятельности. А чьи у нас в Украине вообще средний бизнес? Потому что, ну не секрет ни для кого, что предыдущая влада намагалась сделать все для того, чтобы этого среднего бизнеса вообще не было. Ну почему только предыдущего? Мне кажется, что у нас вообще не было такой продуманной, я бы сказала, государственной политики поддержки бизнеса, чтобы он развивался из года в год. Так. И мы не поддерживали вообще, я не вижу особой поддержки, скажем, малого бизнеса, а тем более среднего. Но нельзя сказать, что у нас нет среднего. У нас есть средний бизнес, он выживает, потому что он, украинцы талантливы, потому что они умеют сделать этот бизнес, поэтому он выживает. Но государственной политики, вот, вот этого я, честно говоря, не вижу. Такой продуманной. Україна підписала економічну угоду з Європейським Союзом. Чи вплине це на розвиток бізнесу. Безусловно, це дуже складний шаг. Ну, Україна виступає за європейський шлях розвитку, но виступає за європейський путь розвитку, мудає не понимать, наскільки це складно. Тож в даному точно треба робити якісь-то ілюзії там розових очоків. Це це складно. Не надо забывать, что российский рынок это большой рынок. И терять его это, ну, сами понимаете, что такое для бизнеса потерять да. российский рынок. Но если мы сделали европейский выбор, то мы сделали выбор в сторону повышения требования к качеству своих товаров. И мы тоже должны понимать, что это сложный выбор, потому что мы не можем сделать наши товары сразу очень качественными, да, чтобы они были конкурентоспособны на европейском рынке. Но я думаю, что постепенно, постепенно это даст нам Дасть нам развитие і дасть, вот з моєї точки зрения, це поддержит нас як потребителей, тому що ми будемо получать в Україні більш угу. потому тому що норми значительно стандарти значительно більш жорсткі. Угу. Тобто, Европе. насправді наш український бізнес готовий робити якісні товари. Просто це потрібен час на це, так? Чи вони, можливо, не хочуть? Ну, вони кажуть, ну от мені подобається там, наша технологія, яка є, ми не хочемо її розвивати, ми не хочемо там, вкладати якісь знову ж таки нові кошти, щоб підвищувати якість продукту. Чи все ж таки готові? Що значить готові? Нам потрібно створювати державну програму, яка б зробила їх готово. Общество готове. До цього. І общество потребує це від бізнесу. И бизнес готовый он или не готовый он. У нас потребитель требует, чтобы товар был э, более качественный. Исследования, которые проводились еще до вот всех этих событий, э, говорят о том, что украинский потребитель, например, он более требовательный, чем российский потребитель. Mm -hmm. Поэтому готовы они там или не готовы, если вы требовать? работаете даже в Украине, вот для, ну, для внутреннего рынка, то товар должен быть качественный. Если вы выходите еще и на европейский рынок, то товар должен быть качественный. И поэтому здесь должна быть понимание, во-первых, самого бизнеса а им некуда деться, это понимание у них уже есть на сегодняшний день, общество им, им это понимание показали. И во-вторых, нужно продумывать политику государства, то есть политика должна быть направлена на поддержку инвестиций. Что такое инвестиции? То есть это кредиты для того, чтобы покупалось оборудование, это налогообложение для того, чтобы вкладывалось в развитие производства, это продуманная система вообще налогообложения, потому что ну, это же не секрет, что у нас одни из самых высоких налогов в странах СНГ и самый высокий налог на заработную плату в странах СНГ. А сейчас у нас еще один налог, военный налог. То есть мы будем с августа месяца, это. да, мы будем отдавать. Мы понимаем, что это важно, mm -hmm. но нужно продумать это налогообложение. Мы платим налоги, мы платим социальные налоги, да, то есть да. мы там отчисления. И тем не менее, вот мы постоянно платим налоги, мы приходим в здравоохранение. Вы сталкивались с бесплатным здравоохранением? У нас? У нас очень много, мы ну, платим за образование и так далее и тому подобное. Где, то есть, вот эта политика должна продумана. Платишь налог, ты должен ну, понимать, что если плачу налоги, то я получаю что-то от государства, ведь я отдаю государству. Так. И это не, ну, это не работа одного дня, mm -hmm. это на года. А какие проекты организовывает ваша ассоциация? Ну, у нас вроде богато Да, у нас, так. у нас по направлениям mm -hmm. у нас разные проекты. Ну, вот, Проекты, как я уже сказала, индустриальный гендерный комитет. Мы занимаемся сейчас очень много реформированием образования. То есть мы выступаем за то, чтобы наши законы по образованию были пересмотрены таким образом, чтобы они давали возможность ну приблизить образование к требованиям рынка труда, потому что не секрет, что вы заканчиваете вуз, приходите на предприятие и вам говорят забудьте то, то что вас да, а это <с> неправильно и на сегодняшний день и бизнес говорит, у нас нет возможности и нет денег сегодня переучивать ребят, так сказать. У нас, если раньше, вот до 2008 года, до кризиса, да, то бизнес говорил, ну вот дайте нам хорошего парня, там хорошую девушку, мы а чего? мы ее, да, научим. Сегодня нет такой возможности, финансовой возможности такой нет. И потом жалко же 5 лет или какое-то время, которое ребята тратят для того, чтобы получить образование. Поэтому мы на сегодняшний день хотим усилить голос профессионального сообщества в взместе, так сказать, содержания нашего образования. Это mm -hmm. вот, тоже один из очень важных проектов Украинской Ассоциации Маркетинга. А еще один ваш проект, так, это международная конференция «Маркетинг в Украине». Да. А, Какая ее мета? Ну, каждый год мы ставим как бы свою цель в зависимости от того, какие задачи решаем. В этом году мы все-таки будем говорить о профессиональных стандартах маркетолога. Мы сейчас этим занимаемся. Что такое профессиональные стандарты, то есть, что должен знать и уметь маркетолог, и как он это подтверждает. С одной стороны, это облегчит нашим вузам, так сказать, сделать правильные учебные программы. А с другой стороны, это защитит наших замечательных маркетологов, которые работают на предприятиях, где, ну, не требуйте от меня больше, чем я должен делать вот на этом рабочем месте, ну, это я с таким сиором, да, хочу сказать. Как бы, тем не Тобто, да? от этому буде посвящена конференція у mm -hmm. uh, 2003-2004 роках. Так, ви організували такий досить цікавий проект партнерство між чоловіками і жінками у бізнесі. Yeah. <laughs> так насправді жінки в принципі цю сферу вже опанували давно. Uh, але чи є от зараз на сьогодні якісь нюанси, якісь особливості у спілкуванні бізнесовому спілкуванні між чоловіками і жінками? Можливо, на вашому власному досвіді якісь. Были нюансы. Ну, это был очень интересный проект. Это был проект, поддержан Канадско-Украинским гендерным фондом, и обучение прошло 250 человек. А -а -а. Я хочу сказать, что я четыре раза подавала этот проект, то есть на четвертый раз фонд поддержал. Огромное ему огромное спасибо. И идея этого проекта была фактически научиться эффективно сотрудничать в бизнесе. На самом деле достаточно много женщин в бизнесе, много мужчин в бизнесе. И вопрос был, как наладить эффективное сотрудничество. Ну, сказать, что мы решили все проблемы этим проектом, конечно, нельзя. Вот. Но опыт был достаточно интересный. И мы очень волновались. Наша первая группа, я как сейчас помню, там было, по-моему, 18 человек. Мы ее с трудом там набрали. Мы... Причем мы приглашали мужчин и женщин, значит, то есть как бы тех и других то уже следующая группа у нас была буквально там конкурс, и мы говорили, что вот, значит, это вопросы гендера, и вы обязательно должны посетить. И психолог, который работал у нас, первый, первый модуль был такой, психология, она приходила и скажет, что, боже, они более гендерно ориентированы даже, чем я. Потому что на самом деле нам нужно учиться эффективно сотрудничать. Нам и сегодня нужно учиться эффективно сотрудничать, видя в мужчине равноправного партнера и в женщине равноправного партнера в бизнесе. И как... Як равноправные, равноправные отношения це как бы важная такая задача з 2000 -го року? У вас працює клуб викладачі маркетинг. Да. Так розкажіть детальніше, що це за клуб і чи будь-хто може повчитися там. Да, это практически объединились преподаватели маркетинга, и они обмениваются своими наработками. Мы очень много делали встречи с представителями рынка, чтобы было видно, чему как бы, чего надо учить. Да? У нас идут разные конференции. Ну, еще раз, вот Европейская маркетинг-конфедерация. То есть ну, мы там делали ряд проектов, там поездка молодых преподавателей там, в Голландии у нас была, то есть смотрели, как там маркетинг учит. То есть разные, разные проекты были сделаны, но самое главное, самое главное, это то, что создана сеть между преподавателями, и они могут между собой обмениваться вот этими прогрессивными методиками, методами, рассказывать о лучших своих достижениях. И я вот, очень горда, что у нас есть такой клуб. А через не какие клубы для студентов? Да, у нас есть студенческий клуб. У нас есть студенческий клуб, Ну, он зависит от того, насколько активны студенты этого года, я бы так сказала. У нас есть специальные мероприятия для студентов, у нас есть конкурс Молодь по новому маркетинг Это для исследователей. Ну, фактически тоже такая же цель, то есть дать возможность профессиональному сообществу оценить студенческие работы и показать, ну, то есть и кафедры заодно видят ну, требования, да, которые предъявляет рынок к этим работам, вот обратная связь происходит с рынком. То есть вот, ну это еще раз, это ну, студенческий конкурс, да? всеукраинский. И у нас в Черновцах проходит, вот, как я уже говорила, открытый Буковинский студенческий фестиваль, фестиваль. Реклам... Да, фестиваль рекламы, где студенты показывают свои работы, тоже, ну, чтобы э, сказать, учиться тоже друг у друга, учиться у профессионалов. Вот это такие вот, э, ну, специальные мероприятия для студентов. Угу. А еще одним из вашей ассоциации есть формирование цивилизованного бизнес-середовища. Так, расскажите, взяли что-то за середовище, охарактеризуйте, потому что, ну, такие понятия цивилизованные, бизнес-середовище, то так, <реш> но фактически речь шла о стандартах. Значит, мы хотели, чтобы и клиенты, и, и исследователи понимали свои права и обязанности. Мы также понимаем, что респонденты должны быть защищены. То есть нельзя опрашивать детей без опекунов там, или разрешения родителей. Это должно быть в, скажем, в, ну, в привычной для них обстановке. Это еще раз, рекламисты, да, то есть тоже цивилизация. То есть, как, сделать реклам... как правильно должна быть сделана реклама для детей, вот, не дискриминация. Вот речь именно об этом идет. А які ще проекти в майбутньому ви плануєте організувати? Ну, ну в найближчому майбутньому. давайте так розглянем. В найближчому майбутньому так. у нас от, буквально буде конференція по дуальному образованию міжнародне uh -huh. в, в Києві. У нас буде засідання індустріального гендерного комітету в Вот. І ми сподіваємося, що ми проведемо. Е е Такие региональные семинары, на которых мы расскажем о том, как применять национальную рамку квалификации в, в образовании. Там вот, вот это, что называется, что вот вот сейчас мы этим занимаемся. Uh -huh. uh, у нас выходит журнал ⁇ Маркетинг ⁇ в Украине. Да, да. да. Это журнал, <свят> <свят> да. Это в Украине единственный украиномовный журнал с маркетингом. Вот мы просто считаем, что Украина имеет право на это, и поэтому мы прикладываем достаточно много усилий для того, чтобы это был интересный журнал. Ну, як виходить, це вже такий питання. Ну, насправді, наш фірмі час, на жаль, вже підходить до свого завершення. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був генеральний директор Всеукраїнської громадської організації, Українська асоціація маркетингу Лилик Ірина. Дякую вам за розмову. приїжджайте, приїжджайте до нас в рівне і ще. Вам, глядачам, бажаю хорошего дня. Залишайтесь на телеканале «Ритм». Еще раз нагадаю, что это была прямая мова.